три возраста между. Во время своей юности наше между было легким, ни к чему не обязывающим, игривым. Появилась, проявилась, потерлась немножко между нами и так же легко растворилась, как будто и не было его во время зрелости нашего между. Ознаменовалось, оно размахивало своими знаменами направо и налево, как команда байкеров, да к тому же и рокотало подобно им. Оно показало свое мощное тело, выходящее далеко за пределы разумного, во всяком случае за понимаемые нами пределы разумного. Но и неразумным его не назовешь. Оно выросло слишком огромное и всепоглощающее. Халком разорвало все свои одежды, которые я дарила ему. Или ты. При этом еще хромала то на одну, то на другую ногу. Войдя в свой третий возраст, оно похудело, так как нынче не модно иметь такой огромный вес. Нужно быть как все, не выделяться, носить весовую униформу. Так что стало легко быть колеблемо ветром и носиться то к одному берегу, то к другому. Потеряла свою эластичность, единство и непрерывность моста. Легкой, прочной паутинкой оно еще способно прилипнуть то ко мне, то к тебе, но никак уже не может объединить меня и тебя. Три возраста между.